Так, ребят, ну счел нужно показать вам вот это. Помните, мы искали причину стука и дергали вот этот стабилизатор. Вот он. Opel Mokka. Вот я сейчас его дергаю, смотрите. Туда-сюда. Стука нет. Все. С левой стороны. Это я ставил в пятницу или в четверг. И с правой стороны вот тоже стабилизатор. Стука нет. Ремонт выполнен. Сейчас поедем еще, посмотрим, как оно будет в дорожке. Так, народ, едем. Все, класс, ни единого стучка нет. Ну вот, слышите, вот можете сравнить видео, я по этой же дороге ехал. Все, нет ни единого стучка, ни единого колышка. Те же ямы, те же кочки, все то же самое. Вот сильные такие перепады. Ну вот что значит правильно продиагностировать неисправность и вовремя ее устранить. Хотя стуки неисправностью не являются. Со стуками можно ездить. Ну вот единственное, вот только что вот бык-бык, но это тут уже, это уже не эти. Ну, это даже не тот стук, то есть это такое. Вот как удары от, ну, от ям нормальные, естественные. Ну, именно вот такого стука нет. Все, всем спасибо, всем пока, удачного ремонта. Пишите комментарии, обсуждать можно. Подписывайтесь на канал. Всем пока.